Друзья, всем привет! Сегодня мы с вами будем заниматься изготовлением камина из коробок. И для начала нам с вами надо решить, каким же будет наш камин. За основу своего камина я взяла коробку из-под телевизора. И если вы найдете коробку большого размера, то в принципе вам будет достаточно ее одной. Но так как моя коробка не очень большая, то мне понадобятся и дополнительные. Для начала мы с вами отмеряем необходимое расстояние от верха коробки, а ширину делим пополам и каждую половину делим еще раз пополам. Далее каждую половину мы сгибаем таким образом, чтобы сформировать основу нашего будущего камина. Далее составляем коробки так, как будет выглядеть наш камин в готовом виде, и склеиваем все части между собой. И когда будете склеивать, обратите, пожалуйста, внимание, чтобы не было видно швов. Я, когда склеивала, на это не обратила внимания, и потом в дальнейшем у меня с этим возникли проблемы. После того, как клей высох, я покрасила свой камин белой эмалью. Я покрасила в 2 слоя, но не стала снимать этот процесс на камеру, потому что красила на балконе, так как очень была едкая краска. После того, как краска подсохнет, нам надо с вами заняться столешницей камина. Я долго думала, сначала хотела сделать ее из картона, но потом наткнулась в строительном магазине на огромный лист пенопласта, который стоил всего лишь 48 рублей, и решила долго не мучиться и решила сделать столешницу из него. Вырезаем пенопласт по необходимому нам размеру, и я оставила запас по 3 сантиметра с каждой стороны. Приклеиваем нашу столешницу и оставляем высыхать. Далее займемся оформлением нашего камина. Будем имитировать кирпичную кладку. Для оформления внутренности камина, для имитации вот такого коричневого кирпича, я также в строительном магазине купила вот такую вот панель. По-моему, она предназначена для оформления стен на кухне. Вырезаю ее по размеру нашего камина и приклеиваю. Для имитации белого кирпича по всей поверхности камина буду из нашего пенопласта вырезать небольшие полоски. Разделяю их пополам вдоль и поперек. Получаются вот такие вот небольшие кирпичики. И я приклеиваю их постепенно по всей поверхности нашего камина.